Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Я шел и... Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Твою же мать! Какого черта? Ага! Попался! Черт! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что здесь не так? Не показалось. Черт! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Какого черта?
Твою же мать! Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее! А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?